Добре, запрошую Ярослава Максимовича, Саша Кересненко, хочеш? Я хочу Окей, добре, тоді Олексій е, Созіна хочеш вам представити цю чудову людина е, вла... Піввласника УФЛ. Е, зараз може щось що відмінитися вже. Е, також від компаній тобто, представники вебу е, червоної Віталій». І е, ще від е... Е, ще від «Едлапса» Роман Кузима. Ще ще у нас був. А, дімо повітря. Да. Ну і якщо цікаво, то може продовжити тему по інтернет-магазинам і магазинам і розширити може її на власні на інші. Джерела клієнтів. Тобто питання, напевне, до панелістів. Як ви бачите ну, ситуацію через 3-4 роки по інтернет-магазинам проти звичайної реклами, тобто держава трафіку, джерела трафіку з звичайних магазинів? І так само чи варто аутсорсити свій рекламний відділ, чи можна робити самостійно. касается вопроса аутсорсинга интернет-рекламы, но я чаще всего сталкиваюсь, ну, по крайней мере, с нашими заказчиками по вопросам там, SEO, в частности. Вот. И я над этим вопросом как думал, то, в принципе, а, сделал это, так немного проанализировал, что процентов там, 90 тематик, в принципе, может с успешностью отдавать свои проекты на аутсорс а, всех компаний. есть это крупные интернет-проекты, в том числе контентные проекты, при которых формат взаимодействия там, с студией интернет-маркетинга немножко отличается от стандартной. То есть это, этот формат сотрудничества подразумевает очень сильный тесный контакт со стороны заказчика, тех людей, которые работают над проектом, например, project-менеджер, копирайтер, программист с отделом SEO-компании. Ну, например, с чем мы сталкивались, это с тем, что мы проводили некое обучение внутри компании нашего заказчика, копирайтеров, по тому, как нужно писать тексты, как там автоматически там прописывать, там, исходя из требований всех как перегнувать между собой тексты. Точно так же, скажем, свои силы требования дозволяли программистам. Делали регулярные встречи с порядком одной же деле с проджект менеджером со стороны заказчика. Вот такой формат взаимодействия, он, в принципе, успешен. Если же в формат взаимодействия, что, ну, как уже сегодня говорили, я плачу деньги, дайте мне результат, он в любом случае будет менее эффективным. Вот. И поэтому как заказчик, клиент будет и исполнитель будет устраивать свою работу, и желание совместно работать тратить на это время и ресурсы, но ну, от этого будет и большой результат Выслову, Вернемся к вопросу, насколько я понял, вопрос, это э, какие источники трафика будут использовать магазины. Э, ну, вообще, конечно, вот на ну, фоне того, что все же говорят, что нужно померить, надо померить, надо померить. Я отсюда как бы в телевизоре я здесь не вижу. Я, я его просто, ну, как, как дополнение с я наверное, да, но не для, для магазинов, которые начинают занимать доли рынка. 10-20%, ну, мы их Мы нишевые магазины, мы, конечно же, будем использовать самое главное контекст и поиск, да, то есть нужно использовать все возможности рекламы, там, ну, то есть разные, разные профили, там, разные, ну, все все, все, все вместе отслеживать, да, с этого, можно получить. Что касается других сущных товаров, понятно, что люди не будут никогда в жизни там покупать, чтобы вопрос звучал, приходить куда-то покупать. Это все точно уже перейдет на телефон, и... а, а лучше на онлайн-загадку, когда отзвание. Ну, если разрешаться ко второй части вопроса, да, самостоятельно то и ну, не то просто, потому что самостоятельно если продвигать свои товары и услуги, это очень затратно. А да, 100% all-source, это, ну, это, еще это затратнее. То есть не только с энергией, только с да, если это с энергией продвижения, то, поверьте, можно продвигаться просто ссылочной массой, но завтра очередной вин и вы потеряли все. Да? То есть, а продвигаться постатейно, ну, надо писать. И SEO-компании зачастую они просто не знают ну, ваши специфики, специфики вашего бизнеса. Если есть телевизор холодильник, понятно. А если есть сервисные услуги, если есть ну, ну, просто сервис, вот здесь уже необходимо креативити, креатив придется вам. И подрядчики ваши, это все, они просто будут руками, не более. Вот. Самостоятельно не вы, не они самостоятельно сделать счастье вам не смогут. Это, это, это же касается и рекламной технологии, то есть контекста, и за, за, закупки медийки. Да, мы, как компания, мы, мы способны это все закупить, способны провести качественную компанию, но мы не знаем специфики вашей деятельности. То есть даже если говорить о цветочном бизнесе, ну, понятно, я ежедневно сталкиваюсь с цветами, я их вижу, но как они продаются, как осуществляется доставка, как происходит хранение, то есть я специалист технического характера, я не смогу передать даже в контекстном объявлении, вот эти двумя строчками, я не могу передать аромат. Да? Но люди из бизнеса этого, они смогут это сделать. Поэтому только сообщать, только совместные усилия. Содержать подразделения в мелких бизнесах очень тяжело. И отдавать в аутсорс еще более мелких бизнесах еще тяжелее. То есть если у вас проект, который ну, совсем минимальный узко нишевый, даже не, не цветы, а что-то совсем-совсем узкотематичное, то, наверное, легче освоить инструменты контекстной рекламы, нежели кому-то платить комиссию, ну, даже нам платить комиссию. То есть, она будет настолько незначительна, что не каждое агентство готово будет взяться за ваш проект. Вот. А если вы крупный бизнес, то...

сделать это по-своему если агентство это сделает самостоятельно оно сделает иначе вот. То есть срез есть специалистов в области интернет-маркетинга а есть специалисты в области классического маркетинга это разные люди они думают по-разному и их работы или, или там их достижения они тоже абсолютно разные классический маркетолог он подходит листовку которую продающий ну извините пустите его в интернет и Просто бюджет сгорит. А агентство не молоко, является какой-то Если это сетевое агентство, у которого три клиента, это миллионный бюджет, да, но если это средний бизнес и у агентства, агентство, живущее на комиссии в контекстной плане 10-15%, то поверьте, ну, мы не сможем а изучить какая бизнес вот каждого из, из вас. Мы понимаем второго бюджета, чтобы человек пришел в раз, ну и дают бюджет. Суть не, не, не в пороге. То есть дело не в деньгах. Значит, э, дело в том, что э, если на три клиента, тогда да, тогда я просто обязан углубиться в бизнес. И с другой стороны, я подумал, почему мне заняться другим бизнесом? Так, я уже владею не знаю, сервисом, доставкой, я знаю поставщиков. Почему я занимаюсь интернетом? Я думаю, дел делаю клон вашего бизнеса снимаю еще эти сливочки. Поэтому, ну, мое мнение, ну, субъективное, что вот, дело не в деньгах, дело в количестве. То есть у меня, допустим, это, там 100 клиентов на обслуживание. Я не то, что не готов уделить кому-то больше времени, или ну, больше времени, или меньше времени. Я должен уделять время всем. И здесь, как бы, даже там сложно, что эффективный этот для, для То есть для людей, которые знают, что такое этот мы только сейчас можем достичь поставленных целей. Вопрос в том, смотрите, вот даже по контексту, а почему там есть 15%? Почему нельзя, взять тогда, ну, чтобы если вы знаете, например, процент будет 100%? Да? Ну, если, если, ну, я понимаю, что вы говорите, что вопрос не в деньгах, да? вот на рынке сложилась такая ситуация, когда вот люди привыкли, что за контекст 10 15% платят и все. И там ребята что-то делают. мне даже, ну, там, не оценивают. Я это, да? не, я не то не делал, есть вопрос, вопрос в том, почему бы в тот же контекст, ну, чтобы там, за человека часы, допустим, платить. Да? Ну, и, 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 вот, и, вот, собственно, к чему он как, как бы, если, если мы говорим о крупном бизнес, то да. вот для бюджеты, для, знаете, ну, когда бюджет 200-300 тысяч долларов в месяц, имеет смысл не платить комиссию 10% куда-то, а на человека в штатах. То есть тут уже агентство этому бизнесу не требуется. Они сами, с усами, они могут делать классно, качественно будут ежедневные планерки, они будут согласовывать в бизнес людьми и вести самостоятельным путем. То есть так, так делают крупные бизнесы. Мелкие бизнесы, они просто даже не готовы, не могут себе позволить платить комиссию. Они проводят рекламные кампании самостоятельно. То есть все необходимо считать, все правильно То есть, пока бизнес не умеет считать, вот работает. Не умеет считать, все. Я хочу так небольшую ремарочку. Просили, ну, есть там федеральные каналы, есть там каналы. Включается рекламная пауза Понятно? Ну класс, канал. Так вот, на всех каналах, если они подходят НТВ, одна и та же То есть вот как идет, ну, 6 роликов. Вот, да, тут. вот тут синхронно канал реклама идет на всех каналах, то есть человек, потребитель или кто зритель, он переключает каналы, он все равно видит рекламу. И рекламодатель касается радио. Мы тоже к этому придем, смотрим Украина, когда-то, рекламный продукт либо я оплачиваю за контент и я смотрю без рекламы но у меня другое извините несколько бесит вот, э, группа 1 плюс 1 выкупила права на либо чемпион да? и по большому счету она ну, либо я должен подписаться ну, на самом деле не я а операторы ну канал 2 плюс 2 он в то есть просто контент который эфир если я ловлю, я не вижу футболку. я его не вижу. Камерные операторы, да, они покупают этот э, за две копейки, простируют. но я на эфирной антенне, я не, не видел дырки чемпионов. Ну, в общем, я Хотя, если я смотрю по камере, якобы за меня оплатил оператор, купил операторскую но ну, я все равно вижу рекламу. То есть я как потребитель, я готов кричать, что это не, с меня снимают денег дважды. А якщо би я покупав тему трансляцию, то вот Я так -то так. Пропоную якось здвонити тему, бо я так помітив, що е на якішних всіх стосовках, якщо е так, відпустити тему, то все е зводиться до політики, а на інтернет-маркетного тусовках все, все зводиться чимось до телека. <реш> Ви знаєте, що це якийсь дорого вказ, що це якщо більше за інтернет-паркету, давайте говоримо на телеві. Питання, напевне, до Піма Лополь, який скучає з боку, щоб він не скучав. Це насправді питання до всіх. Наскільки власник інтернет-магазину має розумітися в інтернет-маркетингу, тобто глибоко. Знати, що таке? Хлібні крошки, силична маса? трастові сайти, постійні ссылки, там, чи там контекст, ну бет, наскільки, а наскільки це має бути, чи наскільки агентство готове консультувати е, власників по цьому, тобто як в -то ідеалі мав цей процес. Якщо не будемо глибоко розбиратися, і, перше, не переплачу. Однозначно, я на основу підшел. рекомендую книгу Ашманова, книга, которая снизила мои бюджеты на SEO. Я а причем и все, мне уже нереально было напарить что-то левое. Я открывал страничку я говорю, ребята, до свидания, а это вот это не стоит того. А вот. Второе, ну, а как же, а как же вообще вопрос собственности? У меня, собственно, основной человек в компании, это маркетолог. Если владелец не маркетолог, значит он не владелец этой компании. А рассказывал сейчас кейс Андрея Длигача, Петя Порошенко, ой, Вити Зеленского. То есть владелец телеканала, да, он давно не больше всех. Числится он на Петя Порошенко. Ну, как-то так. То есть не владеешь инструментами, до свидания, в твоей компании владеет тот человек, который управляет маркетингом. То есть ты, ну, это не обязательно, ну, ты не должен владелец писать тексты, да, там, не должен а, там, расставлять ссылки, писать объявления в, в контекстную рекламу, писать текст у себя на сайте, но он должен четко понимать, как все эти инструменты работают. Иначе или он улетит по бюджетам и ничего не получит, или все это будет неэффективно. То есть он не будет использовать ну, на полную мощность все инструменты. То есть вот, вот он должен заботиться о ежедневном своем. А, поднятии скилла в интернет-маркетинге. Вы чечетки, там, значит, ну, э, там, ну там... не на славу. Вот пример Окей. должен обязан. Иначе <гаду> не будет вот так. Извернут статью, там, где поставил там, косона ключевый скилл, да, там, колосский опишится, там, чейки из-за параматы, да. Чистотность текста, <гаду> вхождение, <гаду> не вхождение, ванкор. Что тебе Все, я понял. мне кажется, что сам слово интернет-магазин начинается с вот этих терминов, и вообще интернет-магазин начинается, по моему мнению, с SEO. И то есть это такой самый доступный способ привлечь туда клиентов. И все как бы начали с SEO. Никто же не начинал с Кизеля, но я не знаю, кто людей, которые начинают распределять магазин из продвижения сайта был и Яндекс, а с чего было. И, по крайней мере, там последние 7 лет, может, сейчас там уже там, Запускаем чисто в соцсети. Да, а было раньше сто Поэтому все, кто тогда начинали, владельцы, они в этом разбирались. Потому что до тех пор, пока ты не разобрался, тебе сложно человека взять и как бы на одном языке с ним общаться. То есть ты берешь или это руководителя отдела, или сначала твой помощник, ну, тебе знания нужно передавать, и если он тебе авторитета не видит, то скорее всего произойдет, как происходило раньше, там, извините, в студии, но там как бы парили услугу, ну, ладно, скажем, это непонимание, там, одни, они предлагают одно, а владелец ожидает другое. Вот очень и с агентствами происходит точно так же, то есть, почему так долго спиваются агентства? Потому что они правильно говорят, то есть, нам, нам нужно разобраться в бизнесе, а я говорю, да, то есть, ну, я говорю примерно то же самое, что пока мы не будем, как бы, вот синхронно работать, то... И у меня так и было, то есть, значит, с агентством, я я с ужасом вдруг осознал, что мы прошло полтора года, прошло полтора года, когда мы вот мы начали, начали да, там, о, запускаем, начали на одном языке, через неделю запускаем рекламную кампанию там, в таких-то таких, -то таких -то местах, как это потребовалось. Ну в принципе заказчику там полностью погружаться на все сто процентов не нужно. Вот, но есть некоторые вещи, которые, если заказчик возьмет себе в штат специалиста, который не сможет сделать то, что может сделать там компания, которая работает там, масса узкопрофильных специалистов, но которые занимаются, например, в SEO там может быть, например, четыре специалиста, которые занимаются каждой там своей узкой, узкой очень узкой нишей. То даже, например, покупка ссылок такая вещь вообще совсем неординарная, которая там обычный даже SEO-шник, который там широкопрофильный, он там, не может быть супер сильным специалистом, нежели тот, который работает в компании, занимается только этим, там, ставит эксперименты по ссылочному ранжированию. Для заказчика, в принципе, достаточно иметь такой список чекпоинтов, на которые проверять SEO-компанию. А не только там трафик, позиции, там и там, наличие там метатегов, да, а чуть шире. В принципе, для того, чтобы заказчик в этом разобрался, ну потратить там ну, неделю максимум, да, тоже книжка шмана, там еще пару там скажем так, сайтов, там, статей, технических материалов и все. У него будут точки контроля, при которых он будет четко понимать, правильно работать компания компании или неправильно, или в какую сторону нужно сдвинуть вектор, там, или отказаться, или найти другого. Вот. А заниматься этим, там, на 100% или довериться точно, там, штатному специалисту, ну, в текущих реалиях изменения алгоритмов поисковых систем, там, не говоря про Яндекс, вот, и понимая, там, что сейчас делает Google, вот, Но ну, ни один там штатный специалист не сможет сделать то, чего может сделать компания. Вот, поэтому то есть обращайтесь там, в специализированные компании. То есть мы такой совет. Ну, а тут э, важное такое, я не знаю, почему никто не сказал до сих пор. Интернет-бизнес, по большому счету, там всех запутает, потому что слово интернет стоит изначально. Я нужно понимать, что это бизнес. Это главная задача зарабатывать деньги. И тут э, работают практически все те же законы, что для обычного бизнеса. То есть э, бизнес будет э, успешным, если владелец компании умеет продавать. Ну, он умеет продавать, если это ему нравится. Ну, то есть уже, значит, априори должен владеть хорошо маркетингом и должен э, этим заниматься. То есть у меня, например, несколько людей директоров, которые крайне занятые люди, которые мы... Я рассказал, как работает текстная реклама за 5 минут в восторгом, сами идут свои рекламные кампании, там что-то заводят, там экспериментируют, там, ну, обычно там сливают там, небольшое количество денег, 100-200 долларов, и потом уже начинают понимать, как оно работает, и, ну, в общем-то, им нравится вести свои рекламные кампании своих, своих компаний. Э -э но, с другой стороны, есть большущий плюс, когда вам э -э на аутсорс отдаете, там, скажем, э контекст. Почему? Потому что, когда вам приходит э Скажем, компания, которая обещает это сделать на аутсорсе, вы должны структуризировать вот весь тукан, который у вас творится в голове, вместе с, с ним, ну, хотя когда это делается хотя бы первый раз, да? вместе с ним структуризировать вот это все, все, что у вас находится на голове. Ну, как бы, Начинайте понимать, по каким словам продвигаться, как продвигаться, определить насколько это будет стоить, что хорошо, что плохо. Вот это очень такой большой позитив. Ну, В общем, мой, мой выбор такой, что всегда, если есть возможность, это держать человека в штате. Вот мы там отличаемся, да. Но да, это мой судный выбор. То есть, если есть возможность. Если нет возможности, ну тогда как-то Я добавлю, в принципе, согласен, что нужно человека брать в штат, но вы должны быть уверены на 100% в его квалификации. Вот это, это выходить. Вот. Ну, просто, ну, например, если вы там, ну, не знаю, например, доставляете цветы, то там работа там специалиста, там, как он называется, правильно, фита, там, что есть. Да, вот, в принципе, она достаточно стандарти стандартизирована и там, алгоритмически, то есть понятно. Сначала одно, потом второе, третье. С точки зрения того же контекста там, и SEO, то, вот этого там, стандарта нет. Вот. И вот насколько этот специалист будет соответствовать, там, ну, банальный пример, там, эти минус слова в контексте. То есть нам там, приходят некоторые компании на анализ, заказчик, в принципе, там, во многих вещах разбирает, разбирается, но построить компанию так с самого начала, чтобы там, отфильтровать все минус слова, там, если в один день, в бюджет, как показывает практика, это не так просто. меня на работу, обучила, послала на курсы, все, я на да, семинары, я работаю переводчиком, то есть я работаю с студией, программистом, да, я, это, -то, формы, контент, то есть, ну вот такой выход из ситуации, мне кажется, очень даже хороший. Это если есть возможность, если нет возможности. которые там находятся в разных местах, где-то там в компании сторонней, где-то у вас в компании. То есть это тоже отличный вариант. В общем, итог какой. Есть деньги, нанимайте сотрудника, пускайте его на семинары, все будет зашибить. Есть деньги, придумайте вариант. Есть много денег, нанимайте студию точно. С точки зрения вложений, то есть сотрудники тоже бывают разных квалификациях. Соответственно... Э, обычно грамотных что, что сотрудников на рынке нет. Это нужно принять как должность. Рамп, который сделает правильно, как вот